Покетбайк – крошечный двухтактный мотоцикл. Что нам о нем известно, кроме того, что он очень маленький? Рама мотоцикла способна выдержать пилота весом до 100 кг. В зависимости от модификации двигателя, максимальная скорость может быть до 70 км в час и выше. Воздушное охлаждение двигателя принудительное. Сцепление автоматическое центробежное. Передний и задний тормоз дисково-механический. В бензобак помещается всего 1 литр топливной смеси. Покетбайк представляет собой конструктор для взрослых. К ходовой части продаются облегченные алюминиевые детали. Для двигателя существует огромное количество тюнинга, начиная с регулируемого сцепления и заканчивая однокольцевой поршневой с 7-канальной продувкой. Покетбайк – это настоящий серьезный мотоцикл, только маленький.